Исповедь новой Пенелопы. Все, что мне остается, ждать, пока он вернется сам. Побродив по горам, по лесам, по чужим дорогам, и шепнет, возвращаясь на ухо, открой мне себя, Сезам, и коснется плеча, оголенного ненароком, и в стручке пересохшего сердца внезапно начнет стучать первозданная нежность, с которой почти не была знакома. Но пока его нет, режет глаз горизонт, как ножом, и морская гладь подступает к сандалиям, липкая, вязкая, словно кома. Я смотрю его сны, не меняя постели, в которой спал, зарываюсь в подушку с мечтами, покуда его галера, натыкаясь на чудищ, качается подле зловещих скал, и ношу его джинсы громаднейшего размера. Я ращу его сына, завитую опнятой той, другой, с кем он бродит вдали от меня неизвестным заморским садом. Но во сне он приходит, неслышный, как тень, и совсем ногой, словно верная псина, устала ложиться рядом. И тогда мне, по сути, не важно, кто раздевал его догола, и к кому он посватался нынче, к Калипсо или к Елене. Звездочет убедил меня в том, что, поскольку земля кругла, долгий путь от меня приведет беглеца под мои колени.